Эти голоса заставляют бежать мурашки по коже. И я думаю, что это будет очень интересный, захватывающий, серьезный батл. Итак, первая девушка это... Анна Корсун. Я так и знала. На нашем проекте Аня наконец-то решила сделать шаг к мечте. Она не боялась отрадить науке заради за сцены. Откуда ты, кошечка? Я радиофизик электрончик <laughs> Это к славе! Выберу Сергея Лазарева. Я попала к тому, кому я хотела изначально. Я этого человека в восторге. И тебе, наверное, очень интересно, с кем же ты будешь бороться. Да, ужасно Ужасно, интересно. И... Батли, ты встретишься с ними очаровательной красавицы. Мені вже сейчас зволіночку несите. <ріху> і это будет Андреева Настя. Економіст за освітою Настя завдяки проекту впевнилася, що її покликання сцена, а не папірці в офісі. Ко мені повернулись Сергій Лазарев і Тамара Гверцител. Это что за подстава, Тамары? А что, нельзя? Мне нужно было сделать выбор. Не булочку в школе выбрать, а очень важное решение. Это уважаемые люди. Я выберу того, который повернулся ко мне первым. <laughs> Итак, для таких сильных, мощных, драйвовых голосов такая же сильная, мощная песня. Это Джесси Джейн, Nobody's Perfect. Yeah. <связывая> я не хотела вот это я вас поцелую. <связывая> вот это уже подку подку пошел. <связывая> а можно еще обнять? Еще раз. Обнять? Я обещала подружке. Это за подружку, Я вообще да? не ожидала, что у меня поставит пару с Настей, потому что мы с ней разные по темпераменту. Она такая более флегматичная, более спокойная, ну, а я наоборот, оторви и выкинь. Поэтому для меня был огромным просто нежданчиком, скажем так. Песню я им дал очень такую динамичную, как раз такое выяснение музыкальных отношений. Аня даже иногда как-то в свои руки брала инициативу, и она там начала лидировать. Но тем не менее в процессе все поменялось. Будет, Если тебе дают материал, то с любым нужно справиться. Это твой шанс. И ты должен собраться. Настя посмотрела, посмотрела, поняла, что уступать не стоит. И начала мочить. И я думаю, что Аня немножко напряглась. Поняла, что она не собирается отступать. Если она вначале понимала, что он, ну я лидер, все понятно, это мое, то к концу репетиции. Я увидел, что глаза-то чуть потухли. Хорошо, давай по руке обе снимем эту ноту, хорошо? Короче, да? давай пробовать. Да. да. Я думаю, что на сцене будет настоящий батл, битва. Потому что ни одна не готова уступить. Это 100%. Встречайте! Аня Хорсун! Атакош, эпатажная и незабудня Настя Андреева. Kylie, Dvobie, Roz mm -hmm. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much Sometimes I'm just getting shot a of love It's like I need to tell someone, they don't wanna listen That's was I you to fuck up Yeah, I forget about the consequences Це була дуже переконлива бійка. Мені навіть було схоже в момент, що це як на дискотеці, десь в школі, де зараз ви почнете один одного за коси микати за цього коханого. Боролися, боролися як в останнє. За хлопця боролися. За хлопця боролися. Цікаво, що думають наші наставники. Тамарочка. як вам цей дует. Він вже хорошо продумал, когда создавал. Этот дуэт. Вот я смотрела на Сережу, как он волновался за вас, и как он пропевал и протанцовывал каждый каждый так. Сереже да. будет сложно. Ани, вы с Сережей очень близки, вы найдете тайк в школе за ней партой. Я хочу почуять думку твою, Ани. Действительно такое новое дыхание, все прям вскочили, знаете, какой-то вот свет появился. Девчонки уже своим первым, наверное, даже выходом просто эти мини-юбки, ноги... Э -э, вообще, Ой. да. Потом начались ноты. Мне очень понравилось. Настенька очень уверенно пела. Но вот мне показалось, что Ани было больше на сцене. Вот она как-то собой умудрилась заполнить сцену. И в какой-то момент она просто оказалась более убедительной. Ее выступление мне больше понравилось. Дякую, Маня Лора. Святослав, Хто улюблений Блондинка чи брюнет? Я не дивився, я слухав пісню. Чий я, голос вразив більше? я закрив з закритими очами, фактично. Тому що це було небезпечно з відкритими Та, очами. Я знаю, було, я було сама би, тут було би стою Якщо говорити про пісню, то я якраз хотів сказати, що це був дует, тому що дівчата доповнювали на одного. Вони. Кожна співає по-своєму, тому я не хотів би робити контретики висновків. Я думаю, що Сергій їх зробить. Я бажаю дівчатам обом успіху. Не переживайте. Хтось той виграє, а хтось хто той не виграє, той обов'язково виграє в майбутньому. Так що щастя, і удачі вам! Дякую, Святослав. Сереж! Я спостерегала за тобой, ты был как на утреннику, детячему ранку, спию, во врухи, вот хвалювался, полностью хвалювался. Мужик, брат. Але как же ты міг так двух, таких красивых, таких бездоганных, выпустить на спильную сцену? А, конечно, адреналин чуть-чуть захватил, чуть-чуть. А, где-то какие-то моменты переходили уже, где-то на крик даже. Ну, хорошо, с драйвом, с эмоциями, со зрителем, зрителя оглушал, могу понять. Сейчас это убираем эмоционально, хорошо. Почему-то Аня, которая всегда э, уверена в себе, вышла на сцену с очень испуганными глазами. Я, не, я тебя не узнаю. Потому что, казалось бы, у тебя всегда все э, там рассчитано. Все это ты вышла немножко потерянной. Настя! Я могу тебе сказать, что, конечно, это для меня открытие, потому что э, ты абсолютно, это не совсем твой э, материал музыкальный, но ты в нем, в нем абсолютно была свободна, погрузилась, и ты меня очень радовала. Я, честно, не понимаю, вот мне, наверное, Тамара сказала, Сергей знал, что он делал? На тот момент мне, э, я вот даже подумать не мог, что мне будет так сложно, потому что вы абсолютно э, на... Равні виступили, і мені зараз вот просто я не пон... не розумію, як не вступить. В тебе ще дві секунди подумати, Серьош. Але час вибору настав. Сереж, час назвати ім'я, хто залишається в шоу Голос країни. простите. Я скажу так, я скажу так. Я, м -м -м, я выберу... Э очень необычный тембр. Я выберу Аню. Да, Що-то непонятне в моїй житті, яке я ще не встигла до кінця дізнатися. А ми на сцені з тобою не засмучуємося. Час для радіжки. Думайте. Визначайтеся, тренери. На цьому все час вичерпано. дуже сумно на сунечках. Я стала твоєю палкою, шанувальницею, правда. Я, я люблю тебе. Ти сучасна, ти модна, ти безмежно красива. Дякую, але на сьогодні на жаль це все. Ти повинна покинути. Що голос країни перезавантаження, але я обов'язково тебе почую, бо такі голоси не зникнуть, Правда ж? Я надіялась на таке останнє волшебство на сцені і дуже мечталась, щоб оно відбувалося. Наступної неділі. На вас чекає другий раунд найгарячіших вокальних боїв року. Ще трошки ми почнемо вогнем кидатися. Тут 220 вольт. Боротьба набере шалених обертів. Боротьба набере you, Это не батл, это розборки. Справжні пристрасті. А, смало не надо. Та неймовірні повороти долі. Зразкелів в прямому ефірі. Десятки розбитих мрій. Тут тут заплакані очі, тут заплакані. Больно прощатися з людьми, які тобі стали близькі, Та лише один шанс бути врятованим. Чому ви так рано всіх обрали, ну